Анапская полевая кухня. Ребята, сядьте нормально. Так, вас снимаем. Кто хочет рыбы, кто хочет ухи. Здесь вы видите продолжение кой, кто ребята уже покушали, съели, ушли. Здесь у нас сам инструктор находится. Видите, женщина, казачка, казака. Супруга казака нашего. Вот. Это начальник ПХД нашей. Э Игорь. Почему? Я пью. <laughs> и, и, Игорь Сидельников, э Харунжи, Уже тоже на протяжении 5-6 лет является э командиром ПХД. Вот. А вы, на сегодняшний день сейчас на протяжении сегодняшней оценки, оценка, когда комиссия проходила за ПХД, нам поставили единственным 5 баллов Оценили Комиссия, которая ходила, подводила итоги смотра э, кухонь. 5 баллов поставили. Это благодаря нашему Игорю Валентиновичу, Валентиновичу Сидельникову. Смотрите с 1 июня 2010 года.